Такую поставил на выдув. Ну, фиг знает. Нифига. Не знаю, что сказать. Так, запарился, на себя направил. Может быть, и это охладит. Я снял фильтр, короче, вот этот. Ставил вот такую штучку сюда. Он закручивается. И стало дуть намного лучше. Раза в 2. Ну да, теперь стало лучше дуть намного. В 2-3 раза.